открыл на Синодарнице вот каток шале, да? Почему там вот он не используется для, именно для игр чемпионата Украины? Ну, для игр чемпионата Украины он не подходит по целому ряду причин, потому что эти катки, они тренировочные, в первую очередь. И другие там вопросы есть по раздевалках и так далее. А вот для работы детской юношеской спортивной школы эти, эти такие катки подходят. И там на шалет занимаются некоторые возраста школы Крыжинка, Сокола занимаются там. Так же само, как точно такой каток по Государственной программе ХАКИ Украины поставлен в Херсоне, но Херсонцы пошли, скажем дальше они сделали внутреннюю перепланировку, сделали дополнительные раздевалки, улучшили эти раздевалки. И там тоже и любительская команда играет, но в первую очередь там занимается детско юношеская спортивная школа. И то, что выпускники этой школы сегодня играют и в командах ПХЛ, и играют в юношеской команде Украины Ю-20 и Ю-18, это говорит о том, что это, этот регион Хоккей, Херсонская хоккейная школа на правильном э, пути. Так что, и другое, другое, что я хочу сказать, у нас есть э, требования регламента, это клубы приняли безоговорочно, что каждый хоккейный клуб должен создать свою детскую юношескую спортивную школу. Но за год школу создать же нельзя, надо делать это все поэтапно. А так, как лига только Первый год существуют клубы, по сути, первый год наших клубов существования как профессиональных клубов, потому что некоторые были де юре профессиональные, а де факто они не были профессиональными. То у нас требования на этот год каждый, каждый клуб заключает договор и с существующими детско-юношескими спортивными школами сотрудничает, помогают детям в этом вопросе с перспективой создания собственных школу. Вот в январе будет приятное событие, матч всех звезд, да? Как да. сейчас идет про проходит именно подготовка к этому матчу? Можете немножко раскрыть тайны, но, секреты, что будет? Но, секретов никаких нет, подготовка идет по всех направлениях. скажем так, и сценарная часть, и реклама, и, скажем, изготовление формы, работа с дворцом спорта, с другими структурами для того, чтобы действительно подготовить этот матч, чтобы это был праздник хоккея. И то, что в этом направлении мы работаем, подтверждение, что с 15 декабря началось голосование на нашем сайте и уже, скажем, на других сайтах и ссылкой на наш сайт началось голосование, определение составов, кто будет принимать участие в матче всех звезд. А задум следующий, одна команда это звезды украинцы, которые играют в профессиональной хоккейной лиге. И вторая команда – это легионеры. Какой состав будет определен, мы посмотрим по результату есть, голосования. По да, ну, голосование идет, и, и, скажем, началось оно очень активно, вам хочу сказать, очень активно. Вот эти дни идет голосование, значит, это говорит о том, что болельщики следят за всеми хоккейными новостями, которые происходят в нашем хоккейном украинском хозяйстве. Какие результаты будут, посмотрим, потому что, скажем так, когда я прихожу утром, открываю сайт и захожу на страницу голосования, то по некоторых, скажем так, промежуточных итогах голосования, скажем, ну, есть удивление, ну, и это очень хорошо, что есть, скажем так, непредсказуемость и здесь. Образом, вот профессиональная хоккейная лига пытается привлечь болельщиков, поскольку долгое очень время до да, хоккей в Украине не был спортом номером один. Номером один. Да, вот сейчас каким какая-то ведется программа именно по развитию этого вот вот фан-клубов возможно скажем так, мы только в начале пути и идет работа с клубами по созданию фан-клубов и работа с рекламными агентствами, чтобы, скажем, пропагандировать хоккей и плода того, чтобы, скажем, через рекламу доводим до болельщиков расписание игр и так далее, и так далее. То есть это тоже системная работа. Ну а то, что мы сотрудничаем с разными изданиями, скажем, и спортивными, и неспортивными, это, скажем, тоже плюс развития и популяризации этого вида спорта. Но и то, что хоккей вышел на телевидение сегодня, это тоже огромный плюс. И матчи регулярно чемпионата профессиональной хоккейной лиги транслируются по телевидению, то это очень-очень хорошо. Например, следующая игра, когда возобновляется чемпионат Украины. После этой международной паузы, связанной с выступлением сборной и национальной, и юношеской сборной, в чемпионате мира 20 декабря возобновляется чемпионат. И первая же игра, которая будет очень хорошая, будет игра ⁇ Сокол-Донбасс. И прямая трансляция этой игры будет на первом национальном начало 18.30. Я всех приглашаю посмотреть эту очень хорошую игру. Интересно, какая ситуация в Днепропетровске? Что надо, чтобы возродилась команда? Вот более подробно расскажите, пожалуйста. Ну, для того, чтобы возродилась команда, надо и много, и надо очень мало. Во-первых, нужен спонсоры ли спонсоры для того, чтобы люди вкладывали деньги в команду, команда была создана, команда играла. Мне очень, если говорить за Днепропетровск, приятно то, что заинтересованность в создании команды есть на и понимание, что эта команда необходима в Днепропетровске, это руководство области, руководство города, положительно к этому относится. Ну и, скажем, Днепропетровск, выход, или выход из Днепропетровска, бизнесмены, которые, скажем, национального масштаба, я бы так сказал, тоже не отказываются от того, чтобы вложить свои деньги в создание команды. И плюс то, что в Днепропетровске на сегодня более-менее существует база, где эта команда могла бы размещаться и могла играть. И совместными усилиями, я думаю, что у нас получится, что Днепропетровская будет команда, которая снова будет принимать участие в чемпионате Украины. Ну и еще могу добавить, что хоккейные энтузиасты Днепропетровщины тоже заинтересованы и проявляют огромную активность. И я лично с ними общаюсь. И здесь встречи были уже в офисе профессиональной хоккейной лиги. Приезжали представители Федерации хоккея Днепропетровщины. Мы с ним общались, обсуждали как раз идеи создания или возрождения хоккейной команды в Днепропетровске, которая бы играла на профессиональном уровне. Я знаю, что на любительском уровне команды существуют, команды играют, а вот профессиональная команда сам Бог велел, чтобы была в Днепропетровске.